Сегодня у нас разговор на тему связи апноэ с аномалиями прикуса. Это песня про нарушение скелетной, так называемой скелетной аномалии, где без хирурга сложно обойтись. Полгода человек носит этот аппарат, потом он снимается, аллилуйя, во имя красоты и здоровья. Да, во имя красоты и здоровья, чтобы быть здоровым. Как-то так. Добрый день, друзья! В эфире Школа здоровья Мэгги, и сегодня с вами я, врач-невролог-сомнолог Джамиля Тагировна Кудакаева, и мой коллега, врач-челюстно-лицевой хирург, кандидат медицинских наук Роман Феликсович Зарудий. Здравствуйте, Роман Феликсович. Здравствуйте, Джамиля. Здравствуйте все. Сегодня у нас разговор на тему связи апноэ с аномалиями прикуса. О том, что синдром ночного апноэ может повышать риски инфарктов, инсультов, внезапной сердечной смерти, деменции, нарушения потенции, мы уже знаем, это обсуждалось в видео, снятых ранее. Но, говоря о первопричинах этого синдрома, нужно понимать, что причинами могут выступать не только избыточный вес и патология лор-органов, но и патология прикуса и нарушение развития лицевого скелета. Поэтому мы сегодня зададим несколько вопросов Роману Феликсовичу. Роман Феликсович, а что такое прикус? Что это за страшное слово? Ну, слово «прикус» в целом знают все, так или иначе, от слова «прикусывать», я так думаю. Вот. По сути, это соотношение челюстей при сомкнутом состоянии. Да? То есть как зубы друг относительно друга расположены. Вот в качестве примера здесь есть модели, и вот на этих моделях мы видим с вами правильное ортогнатическое так называемое соотношение, когда зубы верхней челюсти, передняя группа фронтальная так называемая, перекрывают нижние на 1/3. Есть еще признаки боковые, ну это сугубо профессиональная история. Вот так выглядит нормальный, так называемый нормальный прикус. Вот. Дальше начинаются всевозможные варианты. Есть те варианты, которые связаны сугубо с положениями зубов и изменениями их. Это мы говорим о нарушениях прикуса, то есть зубы повернуты друг относительно друга, зубы как-то заходят друг за друга, выше-ниже находятся там, и так далее. Это чаще всего решается, это сугубо эстетические проблемы, и чаще всего решается походом к ортодонту и установкой брекет-систем, аппаратуры, всевозможной аппаратуры. Она бывает съемная и несъемная, и это отдельная длинная песня, которую мы сегодня не поем, мы поем другую песню. Да, другую. Да, и эта песня про нарушение скелетной, так называемой скелетной аномалии, где без хирурга сложно обойтись для того, чтобы исправить историю. И, скажем, эта часть уже не сугубо эстетическая, да? Она влечет за собой, может повлечь за собой разные проблемы. О чем я говорю сейчас? То есть, что такое нарушение прикуса скелетного генеза, скелетного происхождения? Вот норма. Здесь я не могу только норму показать, здесь фиксированная модель. Вот норма выглядит вот так в профиль. Значит, нарушение прикуса низ вперед – это прогения или мезиальный прикус. Прогнатия, да, вверх вперед, низ назад находится по каким-то причинам. Чаще всего это нарушение размеров. Да. Открытый прикус, зубы не могут сомкнуться, всегда щель между зубами. Вот. И дальше начинаются разные варианты. Да. То есть, и все это в сочетаниях, как правило. Не бывает, ну редко, скажем, встречается отдельно какая-то вот выраженная картина. Да, как правило, встречаются сочетания этих нарушений, размеров и положения. Нас с точки зрения апноэ интересует та часть, которая связана с сужением верхней челюсти, уменьшением ее поперечного размера в первую очередь. Да, вот здесь уменьшается, она вот так смыкается, как бы, да, ну так развивается. Да. По каким причинам это происходит? Это нарушение развития. Да. Об этом написано много, какие-то книжки, синдромы, симптомы, это... Как правило, мы имеем дело уже со сложившейся историей. Да, что есть, то есть, как говорится. Да, и что мы можем с этим делать? Ну, во-первых, как выглядят клинические признаки, видимые в целом даже не профессионалу. Да. Первая история – это человек с суженной верхней челюстью широко улыбается, и мы видим, что у него в углах рта возникают такие темные пятна, черный туннель, да, такой справа и слева. То есть зубы
когда они в норме расположены, в нормальном положении, не заполняют всю линию улыбки, здесь происходит вот это сужение, и как бы это просветами нельзя назвать, это некие затемнения. Да? Вот. Второе, что мы видим или можем видеть, это здесь вот зубы расположены в зубной дуге ровно, мы можем видеть скученность зубов. То есть зубы каким-то образом там налезают друг на друга, как-то повернуты. И третье, это если мы внимательно посмотрим, заглянем человеку в рот уже, да, целенаправленно, и посмотрим, то мы увидим, что небо у него не плоское, не гладкая, дуга там, да, такая, а там вот такая пирамидка имеет место, то есть небо очень высокое. Вот. Что происходит дальше с точки зрения дыхания? С точки зрения дыхания здесь сужение носовых ходов, то есть сужено основание, вот эта часть сужена, соответственно, все, что внутри, тоже узкое. Все, что находится в носу при этом и имеет свойство отекать во время всевозможных ринитов, погодных, сезонных и прочих дел, оно сразу быстро заполняет пространство носовых ходов, и как бы дышать становится невозможно. И это состояние всегда имеет место практически, да, и человек не дышит носом, дышит ртом, и это может являться причиной носового апноэ, ночного апноэ, простите. И дальше история с языком возникает. То есть, когда языку мало места, а при суженной верхней челюсти языку места во рту мало, он стремится сдвинуться назад. Вот. И корень языка, сдвигаясь, предположим, язык у нас где-то вот тут находится, корень языка, сдвигаясь, где-то у нас дыхательные пути, сдвигается, он делает вот это. Да, то есть он сужает, чисто механически сдвигаясь назад, он сужает дыхательные пути. Воздуха поступает меньше. Человек с большим усилием это, вынужден дышать. Особенно это проявляется, когда человек ложится. Да, то есть под действием силы тяжести это еще смещается, эта история. Дальше, когда она смещается, возникает некая воронка. Вместо равномерного диаметра дыхательных путей возникает такое вот состояние, возникает сопло в этом месте. Да. Если у нас ровные дыхательные пути равномерного диаметра, то потоки воздуха идут тоже равномерно. И если у нас возникает вот эта воронка, вот это сопло, то здесь это физический процесс, возникают турбулентные потоки. То есть воздух проходит вертикально, и дальше он вместо того, чтобы проходить ниже в соответствующие отделы, часть этого воздуха начинает формировать вот такие завихрения. И эти завихрения дополнительно сужают дыхательные пути, стягивают эту стенку, да, мягкую. И она с удовольствием стягивается. Вот. Тут возникают как раз те самые эпизоды апноэ, о которых вы говорите и будете говорить еще, я так думаю. Вот. Что мы можем с хирургической точки поделать тут? Потому что здесь речь можно вести, если это причина, причин может быть много, да? Но если это причина, то здесь без физического, механического воздействия не обойтись. Здесь ничего нельзя сделать никаким аппаратурным лечением, медикаментозным лечением, потому что здесь механическая причина имеет место. И ее можно исправить только механическим воздействием хирургическим. Других путей нет. Что мы можем сделать? В раннем возрасте, когда у детей диагностируется сужение верхней челюсти, им устанавливается аппарат, который позволяет расширить верхнюю челюсть без операции, потому что верхняя челюсть у нас срастается из двух половинок, и здесь есть срединный небный шов, который в детском возрасте еще не окостенел, и небольшим усилием его можно заставить разойтись. Это не болезненная история в целом, какой-то дискомфорт, но и то он быстро проходит. Вот. И дальше это систематическим таким воздействием, там есть винт, его надо крутить, это делают даже, может быть, родители сами могут делать, когда, как иногда это ортодонт сам делает, раздвигается на известную уже специалисту величину. Это величина нормы некой, да, норма известна, норма обсчитывается, сейчас есть замечательные компьютерные программы, которые позволяют это делать, и
по приведению к этой норме наступает период удержания этой позиции, ретенционный период так называемый, то есть уже никаких действий с аппаратом не происходит, а задача просто сделать так, чтобы это зафиксировалось. Во взрослом состоянии, ваши пациенты с апноэ и такой патологией, да, это взрослые люди, там все окостенело, и надо хирургически воздействовать. И мы тонко, деликатно, под наркозом разделяем этот шов для того, чтобы дальше опять-таки привести в действие, закрепить, собственно, в наркозе еще закрепляется, как правило, в большинстве случаев такой аппарат. Это называется дистракционный аппарат. Дистракция – это разделение в нашем случае. И это можно сделать лирическое отступление. Мировая медицина мало знает российских имен. Так сложилось исторически, но несколько знает. И одно из этих имен, которое всегда упоминается в работах по травматологических, например, работах и челюстно-лицевых каких-то работах, клинических и научных, связанных с увеличением, удлинением костей, это фамилия Илизарова. Да. Да. Это человек, который выявил, доказал и показал возможность клинического использования такого удивительного явления, как дистракция. Дистракция, что это такое? Значит, по сути, если мы контролируемо создаем, разделяем кость на две части, здоровую нормальную кость, и начинаем их в определенном ритме, аккуратно, при этом они жестко фиксированы друг относительно друга, начинаем их смещать, отделять друг от друга, то в определенный момент времени, то в этот момент те ткани, которые здесь между этими костями образуются, там образуется сгусток, костная мозоль первичная, так называемая на ранних этапах, эта костная мозоль растет и по итогу образует нормальную кость. Более того, все то, что окружает это место разделения костей, это надкостница, это сосуды, это нервы, это мышцы и бла-бла-бла-бла, кожа, это все тоже растет и формируется нормальная ткань. То есть Илизаров лечил переломы таким образом, удлинял конечности. Дальше это было показано на десятках тысячах пациентов. Десятки тысяч пациентов были им пролечены для того, чтобы доказать общественности российской, советской тогда, а потом и мировой, что это работает, что это явление дистракции применимо для курации всевозможных состояний, связанных с ограничением костного развития, в частности. И дальше это было подхвачено по всему миру. Сейчас ни одна статья без ссылки на Илизарова не обходится. То есть это мировая абсолютно величина. Здесь России есть чем гордиться. Но если кому интересно, можно почитать историю Илизарова. Это очень интересная, полная всяких поворотов история, связанная с очень известными другими российскими именами. Там был знаменитый Брумель, такой спортсмен российский, которого он спас, поставил на ноги. Что повлияло на продвижение его методики, на признание и так далее. Там очень много российских имен, всяких. И это отчасти даже и детективная местами история. Такой аппарат на таких принципах построенный, созданный, используется для расширения верхней челюсти. То есть разделяем, даем время устояться, образоваться первичной костной мозоли на небном шве. И дальше крутим аккуратно, расширяем. Получаем, конечно, в результате расширения некую щель между центральными резцами, диастему так называемую, которая потом ортодонтически уже с помощью аппаратов тех или иных закрывается тоже отдельно, эстетически все восстанавливается, и у человека имеется прекрасная улыбка, у него расширяется, если все выполнено корректно, и расширение челюсти произошло параллельно, а не как-то там, то у него расширяется основание, то есть носовые ходы у него расширяются, там появляется больше места, больше пространства просто для дыхания физически, и язык перестает заваливаться, у языка появляется больше места, пространства во рту, и он перестает заваливаться назад. Ура, мы победили. Звучит волшебно. Но у меня вопрос, Роман Феликсович. Понятно, что это лечение будет занимать многие месяцы, правильно?
Многие, я бы не сказал. Немного. Немного, да. То есть здесь смысл такой. Дистракция идет миллиметр в день. Миллиметр в день. Да, то есть в среднем эта история в пределах сантиметра. То есть когда нам надо расширить, это расширение в некой большинстве случаев это 5, 6, 7 миллиметров. Вот, то есть нам за неделю надо расширить на 5-7 миллиметров. Потом полгода надо человеку ходить в этом состоянии, потому что заживление любого перелома, хоть на носу, хоть на пятке, длится полгода, до морфологического восстановления целостности кости, когда все структуры костные восстановились, как здоровые теперь, все как было. Да? То есть полгода человек носит этот аппарат, потом он снимается, аллилуйя. Ладно, следующий вопрос. Скажите, пожалуйста, с этим аппаратом пациент может спокойно принимать пищу, да, все? Да, люди приспосабливаются, как бы к чему только люди не приспосабливаются, в том числе и к этому, да, то есть никаких проблем. Мы все видим людей, у которых налеплено во рту там куча всякого металла на зубах, да, там и так далее, во имя красоты и здоровья. Да, во имя красоты и здоровья, чтобы быть здоровым. Как-то так. Ну что ж, это еще раз говорит о том, что проблема ночного апноэ комплексная и требует комплексного подхода, мультидисциплинарного подхода, так скажем. Точно. Спасибо, да, спасибо огромное, Роман Феликсович, было очень интересно вас послушать. Здоровья. Да, будем встречаться еще. Да, спасибо. конечно, ради бога. Спасибо, берегите себя. Да, до свидания.